Доброго времени суток, господа сталкеры и сталкерши. Причем под последними я подразумеваю не женщин, ибо в аномальный эксгультин хрен, а людей, имеющих отношение к мужчинам чисто биологически. Пожалуй, уже хватит сентиментальности, и давайте говорить прямо и по факту. Говорить о том и говорить так, как оно есть на самом деле. Без лицемерия и без гибкого обхода точных определений, дабы угодить абсолютно всем зрителям. Подлизывание задниц оставим нейтралом, заинтересованным абсолютно во всем комьюнити до самого корня в целях получения максимального профита. Здесь остаются только адекватные люди с чувством собственного достоинства и правильными манерами. Остальные по-быстрому ставят дизлайк и идут нахрен обратно в свою чепушильню. Кто из вас застал то время, когда в игру впервые вводилась новогодняя локация, и кто помнит, как забомбили игроки после ее ввода? Я очень хорошо помню, как одномоментно в сторону разработчиков вылилось неимоверное количество негатива, и связан он был с неуместной механикой реализации PvP действий на данной локации. Дело в том, что в городе Энд была реализована возможность боя снежками, и по какой-то причине, только понятной разработчикам, карма на ней была упразднена, из-за чего праздник превратился в апокалипсис. На данную локацию пришли чуть ли не полными основными составами ПК-кланы и начали беспорядочно отстреливать игроков. Позже в этом действии были уже замешаны и многие нейтральные кланы, а также одиночки. Изначально идея убийств заключалась лишь в отстреле своих обидчиков, но вскоре из-за полной неразберихи и случайных попаданий добрая половина игроков начала стрелять во всех подряд. Таким образом, всего за несколько часов данная локация превратилась просто в какую-то бойню. Теперь давайте вместе подумаем над одним желанием части игрового комьюнити, а именно над желанием, которое касается смягчения системы наказаний за убийство игрока или за полное упразднение кармы. Понимая, что произойдет уже через несколько часов в игре после отмены кармы, такая идея мне представляется полнейшим бредом. И ее реализация опустит проект в онлайне на самое дно, и разработчики просто захлебнутся в помоях, которые выльют на них игроки. Теперь давайте вместе вспомним, как у нас обстоят дела в таком месте, как, например, пещера Паукана. Я вообще не заядлый игрок, тем более в последнее время, но уже на протяжении нескольких лет, заходя в эту пещеру, я всегда вижу одну и ту же картину. Вижу я, как какой-то очередной клан, который также выступает за упразднение кармы, самопровозгласил себя полным собственником данной пещеры и не дает остальным игрокам не то что выполнять квесты, в которых несколько раз нужно убить паукана, забрать его лапу, но и просто спокойно добывать части из брутеров и бляков. Такой клан просто беспричинно убивает одиночек, сразу же легко смывая карму на здешних мутантах, попутно крича разработчикам о том, что играть нормально невозможно и нужно карму в игре в обязательном порядке убирать. Одиночки просто не в состоянии дать отпор такому клану, который превосходит их количеством тел, и который может спокойно продолжительное время держать оборону, заняв для себя выгодную позицию в самом конце пещеры, перед входом к паукану. Вот честно, кто из вас выполнил все квесты с убийством паукана и самостоятельно в одиночку забрал кучу его лап, для выполнения всех квестов, в которых они требуются? Сам я эти квесты выполнил еще в 2015 году. Для 2 убийств этого гребаного животного мне пришлось торчать в пещере в новогоднюю ночь, дабы конкуренция была минимальной, а для 3-го убийства пришлось заручиться поддержкой клана Черные Ангелы. Лапы, разумеется, я уже покупал с рук и доски объявлений. Если вы являетесь одиночкой и вам посчастливилось также пройти все квесты, связанные с убийством паукана, то радуйтесь, так как немалая часть игроков, которая играет в эту игру довольно давно, до сих пор эти квесты не прошла, и многие игроки так и не пройдут их никогда, в итоге просто забив на проект. Давным-давно на официальном игровом форуме в теме предложений разработчикам я активно выдвигал идею изменения механики зачета убийств мутантов. Дело в том, что при убийстве того же паукана вы могли снести ему 99% здоровья, но при этом, если его добивал пусть даже одним выстрелом другой игрок, то весь опыт за его убийство и квест по убийству засчитывался игроку, сделавшему финальный выстрел. Согласитесь, это ни разу не справедливая вещь. Молитвы были услышаны, и механика зачета убийств мутантов в пользу игрока, который нанес максимальное количество урона, была реализована, после чего при загрузке игры появилось соответствующее напоминание. Да, для вновь пришедших игроков это напоминание как само разумеющееся. А для меня, да наверное, как и для многих других, кто играет в Stalker Online довольно давно, оно имеет куда больший смысл. Так вот, к чему я веду? Почему бы уже наконец не искоренить к чертям собачьим эту несправедливость и крысиную возню, связанную с фармом в пещере паукана и получением из него лап, которые необходимы для выполнения квестов? Вы спросите, как это сделать? Да очень просто. Лапы паукана становятся квестовыми предметами. И все, подлые люди, которые не дают игрокам забирать их, дабы потом продать их этим же игрокам, становятся не при деле. Если хотят на этом зарабатывать, пусть тягают их из мешков удачи. Крысиная возня пропадает сама собой, ведь не будет никакого смысла ждать, пока игрок убьет паукана, чтобы потом слить его в спину и забрать трофей.
Идем далее и решаем вопрос с кармой. Я думаю, большинство игроков адекватны и разумны и понимают, что систему наказаний в этой игре отменять ну никак нельзя. Однако ее и нельзя оставлять таковой, какая она есть. Мое предложение: карма должна быть локальной. На более спокойных локациях она должна быть одной, а например в той же пещере Паукана, на Караване или Новой Земле более жестокой. Согласитесь, когда вас убивают в тех же окрестностях Любича, трудозатраты не такие большие, как например если бы вас слили в спину где-нибудь в центре Каравана. Красный цвет имени персонажа не всегда свидетельствует о том, что встретившийся вам игрок является злостным ПКшником, а отсутствие такового никак не гарантирует того, что он не является зажатой мышью и не сольет вас в спину. Поэтому в системе PvP действий должна быть не только локальная карма, но и также, если ее можно такой назвать, интеллектуальная система обозначений, а именно временное появление определенного значка рядом с именем у игрока со всеми вытекающими последствиями, который беспорядочно убивает других игроков и нападает все время первым. Думаю, не нужно объяснять, что даст введение данной функции в игру. Теперь я вернусь к изначальной теме ролика и расскажу, что я думаю о новогодней локации. Я понимаю, что редкие игровые вещи не должны добываться наилегчайшим образом, поэтому у меня нет никаких вопросов касаемо количества получаемых конфет Белочка, как нет вопросов и к способам их получения. Но объясните мне, почему в этой мать его игре просто нельзя взять и сделать сразу все по-человечески? Почему, сука, в этой игре вечно как будто специально внедряются какие-то механики, которые будут стравливать игроков и будут порождать негатив и недовольство? Объясню подробно, о чем я говорю. Вы игрок, который посетил новогоднюю локацию с целью получения положительных эмоций, выполнения новогодних квестов, получения подарков и добычи новогодних предметов, а именно разных шоколадок и конфеток. Убивая отверженных, к вам приклеивается какой-нибудь игрок. В большинстве случаев это созданный твин специально для этих дел и наглым образом начинает обыскивать вами убитых мутантов. Желая преподать урок данному игроку, вы сталкиваетесь с тем моментом, что такое действие наказуемое и крайне для вас невыгодно, и поэтому в большинстве случаев данный твин остается безнаказанным. И только попробуйте сказать такому твину, что так не делается. Вы вмиг узнаете о себе и о своей матери много нового. Вот почему в этой игре все время лоббируются интересы опущенных, которых должны как-то терпеть нормальные люди. Да-да, именно таких, ибо нормальный человек заниматься такими вещами, будь он твином или нет, себе не позволит. Как говорится, манера лицо мужчины. Мы все прекрасно знаем, что передача временных новогодних вещей запрещена. Тогда нахрена упускается такой момент с возможностью обыска мутантов, убитых другими игроками? Новогодняя локация – это локация, которая должна дарить игрокам праздничные положительные эмоции. На рождественской локации должны быть исключены все возможные моменты, порождающие несправедливость и негатив. Зачем вводить механику, которая работает только в одну сторону и работает только на руку вот таким вот гражданам, мне непонятно. Продолжая говорить о справедливости, хочется сказать пару слов о пряничном безумии. Давайте разыграем такую ситуацию. В компании из нескольких человек создается локация, в которой игроки должны перетаскивать подарки из ее одной точки в другую. Смысл данного действия состоит в том, что игрок, который принесет больше всех подарков за отведенный промежуток времени, получит ценный приз. Дабы максимально исключить одинаковый результат по количеству принесенных игроками подарков, в механику добавляется пряничный монстр, который всячески будет этому препятствовать. Казалось бы, добавлять тут больше нечего и попросту не нужно. Победит игрок, который окажется самым изворотливым. Но не будем забывать традицию, что в этой игре нужно всегда добавить лишний элемент несправедливости. И поэтому на этой локации вводится механика, которая позволит оставить подарок, не донеся его до цели. Таким образом, если в вашей комнате появляется команда из 2 или более игроков, использующих данную функцию, которые будут отдавать свои подарки заранее определенному лидеру этой команды, первое место но никак вам не светит. Это простая математика. К примеру, если за отведенный промежуток времени вы можете условно принести 30 подарков, то игрок, имеющий хотя бы одного такого помощника, принесет их уже 60. Также тут может присутствовать аспект, пусть и редкий, что один из членов такой команды станет этим самым пряничным монстром, который, разумеется, убивать игроков будет избирательно, стараясь не цеплять членов своей группы. Я понимаю, что в данной игре в общем присутствует много неправильностей и несправедливостей, с которыми игроки сталкиваются постоянно. Но почему было нельзя исключить их, а именно специально не добавлять хотя бы на новогодние локации и сделать праздник для всех, я подчеркиваю, игроков? Вообще в моем видео я упустил много моментов, которые, как мне кажется, многим не пришлись по душе. Это и бредовые задания драного кота, по которым нужно пересечь половину игровых локаций, при этом ни разу не выстрелив и умудрившись не умереть, а также непонятные мне точки появления после выхода с города Н,
которые никак не связаны с точками входа, и многие другие моменты, о которых вы сами сможете написать в комментариях. В видео я решил лишь уделить внимание, как мне кажется, основным непродуманным вещам на новогодней локации. Собрать же воедино и лаконично рассказать свои мысли, то и дело не назвав каких-нибудь людей педерастами, не такая уж и простая задача, поэтому прошу меня извинить, если в каких-либо моментах я выражался недостаточно понятно. Благодарю за внимание, с наступившим нахрен Новым годом!